Я на стенде компании Canon, у меня в руках самая ожидаемая новинка компании, это 6D. Самая доступная, полнокадровая зеркальная камера от Canon. Модель также является и самой легкой полнокадровой зеркальной камерой. Сейчас у меня камера с объективом 24-105. Вы видите, что аппарат выглядит достаточно серьезно, даже несмотря на то, что это самая недорогая модель серии EOS. На борту у нас разъемы для подключения дистанционного, пульта дистанционного управления, микрофона, разъемы аудио, видеовыход и цифровой выход для подключения к компьютеру и HDMI. А на тыльной панели трехдюймовый экран, достаточно яркий, он обеспечивает классную цветопередачу, все необходимые элементы управления собраны довольно удобно, крупное колесо выбора параметров с кнопкой, которая предотвращает случайный, случайный поворот. Камера не оснащена встроенной вспышкой, она получила горячий башмак для подключения внешнего аксессуара. Модель действительно очень интересная, ее стоимость будет немножко более 2000 долларов. Естественно, основным конкурентом этой модели будет Nikon D600.